Привет всем! За моей спиной печка, сделанная в Химки, в Подмосковье. Она скоро поедет в Химки. Она сделана так, вот смотрите, да? Еще раз говорю, что, по-моему, в России надо жить по-русски. Не надо загибаться вниз, задом кверху по-европейски. Берете, вот, к примеру, сели после парной на стульчик. Тут у вас стол, у вас тут кружка пива. Вы ее берете и тринкаете, ну, либо трескаете. У кого что, ну, кто-то коньячок любит после баньки, пожалуйста. Но у вас печка, вот она, это и банный камин. Она же может быть и обогреватель пола, то есть мы там берем, делаем водогрейку, а она бежит по системе теплый пол греет. Внизу у вас дровница. И вот тут вот. И нафиг вам не надо там никакого трубодурства, никакого басту, поскольку эта же печка может сушить и вентилировать парную превосходно. Вот так, не только камин. И вы экономите на басту. Она же вам может еще и воздух греть. Да, греть воздух. Там ставим принудиловку вентилятора, и она как в машине у вас гоняет смежные помещения. Вот так вот отапливает. Быстро и эффективно. Вот так. Ну а помимо всего прочего, а тут у нас еще одна печечка, скоро обзор, да? Вот мы ее будем продавать. Жар-птичечка наша. Ну а сейчас мы дадим парку и посмотрим, что эта печка дает вообще. Какого жару пару. Заходим, открываем дверцу, берем, выливаем сюда водичку. И пар выходит. И он замечательно выходит. Так. Жар Горыныч рычит. Вот. Пар выходит. А мы что можем сделать? Мы можем взять и изменить. Взять его, перекрыть. И пар будет выходить по-другому. Более колючий, более такой. Вон, слышите? Сразу ситуация изменилась. Вот он долго будет выходить. Но если вам надо под веник, быстро бжик открыли, и он шпарит. А тут сейчас нужно спички поджигать, ей-богу. Пойду схожу за спичками. Так, вот там Жар Горыныч пока рычит, да? Мы берем спички и идем делать фокусы-покусы с поджиганием спичек. Берем, подставляем их, вот и смотрим на это. Ой, блин, как тут горячо руке-то, ё-моё. Мама дорогая. О, вот так вот. Ну чё, волшебный огонь. Жар Горыныча, понимаешь. Ну вот, ну мы что, берем, если он эту водичку сожрал, мы можем еще добавить. Ненасытный. Кормишь его водой. Ну ладно, короче, пар выходит. Любители хорошего пара нас находят. И все хорошо, и всем хорошо, и жизнь хорошо. Итак, друзья, настоятельно рекомендую конвективные дверцы от фирмы Жар Горыныч. Не только потому, что тут фирма Жар, понимаешь? Вот, а потому что у нас тут, видите, петли такие серьезные. И она так, дверца сделана, что вы прям кирпичную кладку специально под 3 кирпича вставляете. Жидкими гвоздями тут намазали, чбуха, все. Потому что они, что у нас получается? Сделано так, что ничего у вас не вывалится, потому что вот тут все аккуратненько, все серьезно, никаких перекосов. И у нас что получается? У нас получается, что дверца чпок и закрылась. И все очень здорово, серьезно очень сделано. Потому что здесь вы намазали жидкими гвоздями, вставили как раз 3 кирпича, потому что маленькая, замечено, маленькая конвективная дверца плохо работает. Для любителей погорячее, пожалуйста, вы бжик нажали, и дверца вам не мешает ходить по парной. Ничего у вас не торчит, не болтается. Вот так. А угли какие хорошие, вы смотрите.
Еще немножко, вот там догорят, и можно шикарный шашлык запекать. Либо мясо, либо как наши покупатели делают, берут и всяких сазанов там запекают в фольге или в глине. Шикардос получается. Ну, про картошку я вообще молчу, что про нее говорить. Вот, так что берем и покупаем. Это не просто камин банный, а это еще и гриль. Вот так вот. Ну вот кто может сказать, что это плохие угли для того, чтобы на гриле сделать всякую разную вкуснятину? Я думаю, никто не посмеет сказать, что это плохая печка Жар Горыныч. Жар Горыныч, ешьте на ночь.